Лезвие галогена рубит ночь пополам. Я захожу немцу в лоб, а он еще не понял. Еще силится разглядеть сквозь чахлый сноп моих фар. Это кто там залез на его полосу? Это кто сумеет заступать ему путь? Он все еще уверен в победе, хотя не знает еще, что сквозь пропитанный асфальтовым чадом воздух, сквозь сумеречную полумглу захожу на него в лобовую я. Я недобитый панфиловец. Я 28-й комиссар. Я звездатый каюр Белки и Стрелки. Я депутат мятежной Балтики. Я 4 цилиндра ненависти. Я смерть в 72 лошадиные силы. И мне некуда отступать. Позади уже и Москва, и все остальное. У него впереди кенгурятник и подушки безопасности в салоне. А у меня две бутылки водки плещет в желудке. Любовь к родине клокочет в венах. И светлая ярость покойника в чахлой груди. А еще у меня багажник, и в нем 6 локомотивов. Блоков, он мачо, хозяин жизни, депутат, прокурор, патриот, чиновник, а кто ему и я? Ноль. Абсолютный всепоглощающий ноль и по Кельвину, и в тротиловом эквиваленте, и я уже не сверну. Вот задергался немец, рыскает носом, хочет уйти, но шалишь, оккупант. Тут тебе не красная пресня, не охотный ряд, тут нет резервной и даже двойной сплошной, тут есть только я и ты. Мы зажаты между двумя непаханными ломтями Родины. И не поможет тебе ГИБДД и не защитит МВД. Зря у тебя номера с флагом и буквами ООО. Это только заводит меня. Так что практически стоит, как генерал Карбышев. Некуда тебе деться, я уже не сверну. Ручку вперед до хруста. Получи, фашист, гранату из коробки скоростей. Педаль в пол, подсос на себя с мясом. Пятая повышенная. Последняя для меня и тебя передача. Передаю в эфир открытым текстом. Над всей Испанией безоблачное небо. Работают все радиостанции. Венцеремос, блять, но пасаран. Слышу, как ты скулишь в эфире. Ахтунг, ахтунг, майден, сос. А в рот ратуй, типа Крышкин, падла, им флюхт. Вот и пришел твой черед, оккупантская морда, отвечать за Хиросиму и Ковентри, за Буденновский, за Беслан. За всех ваших ответишь один, за тех, кто по жизни в розовом масле, а после в кремлевской стене, и за наших, за тех, кто полжизни в мазуте, в перерывах, в казармах, бараках, бегах или тюрьме. Ответишь мне лично. Я делаю горку на мертвом полицейском, вхожу в последний неотразимый вираж. Мне не жалко тех, кто там с тобой в кондиционированном чреве люкс Левиафана. Ты ведь тоже никогда не щадил моих. Ни детей, ни женщин. Это моя безымянная высота, моя Каховка и Прохоровка. Моя триумфальная площадь, мой несогласный марш. Ты пожалеешь, что подставил кролика Роджера. Я не сверну. Дергай. Ёрзай. Крякай, дави на клаксон, передавай синей мигалкой сигналы точного времени. Его нам осталось немного, я успею сделать последний глоток, ты успеешь изгадить штаны. Я уже даже если захочу, не смогу отвернуть, не позволю себе такой слабости. Вышвыриваю в окно пустую бутылку, закрываю глаза, вот сейчас, я узнаю, кто там забыл выключить за собой свет в конце тоннеля, сейчас. Я упираюсь руками в руль, ногами в пол, не поможет, но телу плевать, я ночной Талалихин. Тело не хочет идти на таран, но я уже не сверну. Где? Где? Где ты тонированный? Где твоя круповская, собранная в гармошку сталь? Я хочу видеть, как кишки твои ходовой рухнут в лужу густого масла, ВР. Ушел. Мерседес. Отвернул бубновый. Засал Геленваген. Дернул через кювет, сорвался на плоскость, сделал двойную бочку и зарылся по подфарнике в зону рискованного земледелия. Значит, все-таки победил я. Талалихин. Но рано рисовать еще одну трехлучевую звезду на крыле. Сейчас он вызовет по рации своих, и воздух перекроет либо полицаи на лазиках, либо самураи на кукурузниках. Мне что те, что эти один конец. Замешкаюсь и лежать мне в ближайшем шлакоотвале среди прочих неизвестных. Я переключаюсь на третью, вторую, вырубаю фары и сворачиваю в сады. Мне нужен запасной аэродром. И в магазин. Надо заправку. Мне положено 100 грамм за сбитый.